Репетирую я теперь уже дома, не в машине. А жена на огороде. Соседка идет из окон, значит, конь мой спутанная гри. Она говорит, Свет, про тебя же поет. Она теперь все время, как услышит эту песню, о, говорит, это про меня. А мне прямо даже как-то стесняюсь я. Нет, стесняюсь. Эта песня совсем недавно родилась. Она называется «Середина лета». Ну, уже как бы середина лета прошло. Но, тем не менее, песня про то, что иногда летом у нас завязываются такие серьезные, а иногда и несерьезные романтические отношения где-нибудь на курорте. Вот об этом и песня. Она беззаботная, легкая. Предлагаю вам немножко тоже отдохнуть. В середине лета. Научиться нам любить.
понять себя и с покаянием из сердца зло искоренить в порыве светлом ожидания. И никогда не сочинять куплеты о том, что в Питере возможно только пить. Дальше забыл. Ну, в общем, не читать советы, а просто честно жить. Зато вживую. Браво, маэстро. Жизнь моя. Да, жизнь моя. Ах, жизнь моя, все километры грусти. Тоски неразделенной и немой. Не знаю вновь, как за тебя возьмусь я. По струнам нежно проведу рукой. И зазвучит мелодия, и стих мой разбудит отболевшую печаль. И запоет душа, скажу ей, пой мне. Всех дней ушедших мне уже не жаль. Сейчас по концу.
концерта возьмут, то идут мужчины, расстроиться будет. Спасибо большое, что вы с нами до сих пор. Ну, дорогие друзья, просто следующая песня. Мы не могли обойти, конечно, нашу сейчас серьезную тему современности. Это то, что происходит, я имею в виду военная специальная операция. Можно относиться к этому по-разному, но мы считаем, что в такое время мы должны быть вместе. Все вместе и со страной, и с теми ребятами, которые там. Песня «Светлые воины». Что от свинам построить.